Всем привет! Сегодня у меня очередная поездка в Самару будет. Тихонечко готовлюсь. Давно ничего не снимал о своих поездках, ничего интересного нет. Поездка будет с моими знакомыми, не по заказу там, ничего. А дальше как пойдет, получится у меня обратно найти что-нибудь, нет, посмотрим. Сегодня вот ночью были заморозки, капот обледенелый. Но вроде снега, гололеда нет. Хотя сегодня уже 3 мая. Я вот сейчас выставил заказ по делам в Яндексе. Ну тут недалеко, буквально надо 5 километров проехать. Может они что-нибудь дадут. И оттуда я уже в Самару поеду. С людьми созвонился, вроде договорился. Гранта у меня заправлена. Полный бак. Включил все свои такси, какие можно. Максим, Татарстан, Яндекс, чтобы до туда доехать. Сегодня у нас пятница, 3 мая 2024 год. Короче, проблемка одна тут нарисовалась. Газ что-то не включался. Но я предохранитель вытащил, включил. И, короче, заработало. Все. Думал, придется сейчас к газовщикам ехать, но нет. Яндекс, как всегда, жарит. Ставлю на сухую реку, они мне дают попутчик тариф. Ну, естественно, я его брать не буду. Я вообще стараюсь эти тарифы попутчики не брать. А если уж как-то навязали, просто на месте стою, ставлю, что жду. Через 3 минуты снимаю заказ. Только хотел уехать, терпение закончилось ждать. Как тут Яндекс выстрелил с заказом. Ну, немножко поближе к тому месту, к которому я хочу. Надеюсь, не откажутся ехать примерно 3 с чем-то километра до этого адреса. Ну что, погнали. Рабочая смена сегодня будет интересная, с поездкой в Самару. Очень надеюсь, что я с Самары что-нибудь смогу взять. Просто надеюсь, что я пустой отсюда не уеду. 100 метров на светофоре поверните направо. Ладно, поехали.
Ну что, первый заказик я выполнил. 179 рублей, конечно, но ладно, хоть что-то. Сейчас тихонечко продвигаться буду в сторону нужного мне адреса. Как ни странно, больше ничего нету. 75. Дальше уже у нас Самара будет. Ладно, поехали. Почти приехал. Сейчас собраться и выезжаем.
Так, первую остановочку совершил возле кафе. Сейчас кофе тут они чай попьют, поедят и поедем дальше. Это после Сорочек город. В мороженом же сахар есть. Да я знаю. А ребенок все равно хочет, да? Да это же ребенок. Это же ребенок. 27 углеводов на 100 грамм. А здесь сколько грамм? Ладно, давай по-твоему поедем. Через 300 метров съезд, поверните направо. Кирбаки 3 сейчас. Съезд, поверните направо. Ремешочек. Вот еще в Татарстане еду. Снег. Машины вон в снегу едут, грузовики. Сегодня снег идет 3 мая 2024 года. Поворот на Болгар. Проезжаю это еще в Татарстан. До Ульяновской области где-то примерно 72-73 километра осталось. Вон, машины все в снегу едут, грузовики. Офигеть просто. Так, Альгейский район пошел. Все в снегу. Ближе к базарным мотам приезжаешь, снег прям валит, все больше и больше снега. По прогнозу вроде в Самаре дождь. Все машины в снегу едут. Все грузовики в снегу. Здесь прям метель уже. Снега все больше и больше. Метель прям. Май. Ладно, еще гололеда нет. Асфальт вроде мокрый. Впереди камеры на 50. Так, вон заправочка еще одна. Смотрите. Да, есть тут. Сходишь там. Вот около базарных мотак снег идет. Вот 3 мая
На крышах снег. Метель прям метет вовсю. Перед базарными мотайками метет. Снег. Сугроб. Улыбайся. Впереди камеры. На 40. Просто не раз. Сапожки не отвела. В Анапу скоро уедешь, там жарко. О, еще и на мотоциклах отморозки ездят. Доставка. А что, они зимой на великах? Ну, одно дело на велике, другое дело на мотоцикле. Там ведь падаешь совсем по-другому. Это называется май месяц. Уж Ульяновская область, там, не знаю, есть снег, нет. В Самаре вроде как бы нет снега. Что творится? Просто охренеть. Чем дальше к Ульяновской области, тем больше снега. И заметено все. Я сегодня это в YouTube смонтирую, сделаю обзор
на эту поездку. Интересно, да? Да. В мае месяце в снегопад еду. Интересно, в Ульяновской области сейчас есть снег, нет снега. Такие вот остановочки заметенные. Вроде +3 показывает. Одно радует, что гололеда нет пока. Все в снегу, деревья. Так, последний населенный пункт у нас Апаково в Татарстане. Дальше через пару километров Ульяновская область начнется. Так, вот подъезжаем к Ульяновской области, здесь снега чуть-чуть поменьше стало. 600 метров поверните налево. Может, ближе к Самарской области уже не будет снега. Вон она, Ульяновская область, видать, указатель. Счастливого пути. Нам сказал Татарстан. Плавненько въехали в Ульяновскую область. Тоже метет. Поверните налево. Вот она. Ульяновская область пошла. Вроде поменьше, да? Вроде чуть-чуть меньше. Да, сразу только видно. Вот особенности Ульяновской области. Едет спереди школьный автобус, УАЗик местного производства ульяновского. Внедорожник. Вот Боровка, деревня первая в Ульяновской области.
снега меньше встает. Тут уже не в сугробе все. Чем ближе к Самаре, тем теплее. А мне бы еще сегодня вернуться в Казань. Снега все меньше и меньше становится. То есть здесь его вообще почти уже нет. Так, крупа только. В Ульяновской области. И видимость уже дороги нормальная стала. Приемлемая. Сейчас скоро к Бесовскому лесу подъедем. К Бесовскому лесу подъезжаем. Чем дальше в Ульяновскую область, тем спокойнее. Здесь вот даже снега нет в этом месте. Вон что тут творится. Спокойно все. Ни снега, ни дождя там никого нет. Просто пасмурно. Александра Невского. Даже асфальт сухой, снега даже нет.
Осталось ровно 100 километров. Ну что, людей отвез, все нормально. Что-то заказов нет до Казани. Надо в сторону Татарстана выдвигаться. Ехать 5 часов. Может, что-нибудь там в сторону Казани будет. Ладно, поехали. Давай, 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 давай. Давай, давай, быстрее. Выезд из Самары сопровождается пробками. Пятница. Едут все на даче, в деревне, так же, как и в Казани. Выезд затруднен из города. Знали бы они, конечно, что снег в их сторону идет, и дожди, и погода пасмурная. Многие, наверное, бы не поехали, остались бы в городе. Вон, когда мы ехали в Алькеевском районе, снегопад прямо в Татарстане шел. Тут вон тоже что-то в виде снега начинает выпадать в Самаре. Не сюда ли это идет куча мала? Выезд совсем свободный из Самары. Все куда-то разъехались. А сейчас нормально, я поехал. Все, Самару покинули. Идем дальше. Пенза, Москва, Тольятти. Через 10 километров повернем на Димитроград. Потом там повернем на Алексеевское. Чисто тут и домой. А снег уже, похоже, до Самарской области дошел. Вот здесь я ехал, снега не было. А сейчас вот пометать начинает. Ветер он дует со стороны Ульяновска и со стороны Татарстана. Вон машины едут, номера в снегу. И вот здесь белые мухи. Надеюсь, гололеда не будет. На летней резине что-то неохота в гололед ехать.
успею до Казани доехать. Вон машинки едут, ни номеров, ничего не видно. Все в снегу. Как-то так. Снег он все сильнее и сильнее становится в Самарской области. Сегодня вот здесь ехал, ничего не было. А сейчас вон и поля начинает заметать тоже. Похоже, с прогнозом погоды кто-то ошибся. Якобы в Самаре только дождь будет. Вот он дождь в виде снега идет на Самару с Татарстана. Блин, и здесь снег пошел. Лишь бы только гололеда не было. На летней резине не хочу гололед ехать. Вот пошла движуха. Когда здесь ехал, здесь даже асфальт был сухой. А теперь что творится? Так что, самарцы, привет вам из Татарстана. И со снегопадом вас в мае. Майский снег вам пришел, как в 93-м году. Опять в Ульяновскую область въезжаем. Здесь снегопад. Потом будет Татарстан. Примерно через 66 километров. Что творится? Ой. Ульяновская область. Вся в снегу. А вдалеке просвет, солнышко со стороны Ульяновска. Как похоже. Это так один день только снег, циклон прошел. Может и в Татарстане тоже снега уже нет. Поверните направо. Так, мы направо. В сторону Татарстана. И здесь прошелся циклон. Все в снегу. Тихонечко расцветать начинает, солнышко выходить, снежные поля, лужи не замерзли. А здесь уже снег практически растаял, так он в полях немножко лежит. Здесь тоже прошелся снег. Значит, в Татарстане его, скорее всего, сейчас нет. Буквально километров 17-18 осталось ехать до Татарстана. Тем временем я к Татарстану подъезжаю. Здесь все прояснилось, снега нет. То есть, когда ехал здесь, снегопад шел, он ушел, короче, в Ульяновскую область и в Самарскую область. А в Татарстане сейчас все спокойно. Альтийск, Тальтийский район. Снег уже прошел давно. Рацию я поставил. С рацией в машине еду.
Только что-то особо люди не разговорчивые по рации, молчит. Даже связь проверял, все молчат. Так, вот у нас Апаково, первый населенный пункт Татарстана по пути. Снежочек так чуть-чуть лежит в полях, но уже не идет. Я думаю, завтра уже этого снега не будет. Совсем другое дело, когда без снега. Дорога сухая, гололеда вроде нет. Здесь вот какой-то кемпинг есть. Вот этот американец, похоже, просто так тут стоит, как памятник. Шиномонтажка есть тут. Кладбище. Кладбище нам не надо, там еще рано туда. Метан вот тут есть. Заправка метановая. Вон фуры стоят, заправляются на метане. Вон они стоят вдалеке. Ну и такая обычная заправка. Поехали дальше. Зато здесь стало пасмурно и пошел дождь. В Татарстане. Потемнело и дождь идет. Дождь что-то со снегом. И снег с дождем идет. А вот автодом у кого-то. Фиат. Причем о, такие у меня номера. Все в снегу. Машинка с рацией. Поехали дальше. Опять меня эти 3 ведровоза обогнали. Подряд идут, опять придется их. Здесь вроде вот перестал дождь со снегом идти. Вроде погода налаживается, там вон рассвет, но холодновато. Сколько у меня показывает за бортом? Сейчас скажу. Вроде +1 показывает. Но, бля, такое ощущение, что, бля, минус. Ну, хотя навряд ли минус. Асфальт как бы без гололеда, не скользкий. Он как бы мокрый, но гололеда нет. Это уже радует. А снег так летит. То есть лежит. Вот у меня весь номер был закрыт. Я его почистил, чтобы гаишники не докапывались. И поехал дальше. А я тем временем в Сорочьи горы проезжаю, реку Каму, мост. Осталось тут 100 с небольшим километров. Что-то все программы молчат. Никто ничего доказаний не собирается давать. Попробуем через Лаишский район проехать. Может, в аэропорту что взять удастся. Короче, доехал до Казани. Дали по Яндексу заказ с Зимней горки до Сукуров. А с Сукуров я там взял заказ, короче, до Лаишева. До Лаишева взял. И вот с Лаишева привез вот людей. У меня самогон был, короче, чуть-чуть там, полбутылки где-то. Самогоном их еще угостил. Они довольные такие, туда-сюда. Сейчас вот я еще до Казани выставил до центра заказ. Не знаю, будет, не будет. Но сейчас я тихонечко поеду в центр. А с центра уже, наверное, буду в сторону дома выставлять. Вот такая сегодня у меня интересная смена получилась. Ну что, на этом, наверное, я закругляюсь. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока.